Улица Горная, Конечная. Детская площадка. Село Дивноморское. Хорошие, радушные люди. Гибискус цветет. Древесный. Это Конечная. Улица Горная. Конечная остановка. Улица Горная. Расписание какое есть. Автобус маршрут 117. Все остальное отсутствует, хотя ходит 102, 30 до этой остановки. Пройдемся до моря по улице Горной, вниз с горочки.
гаражи жилые. По левую сторону. Вот такая горная. Смотрящий да увидит. Слепой не услышит, да? Здесь, если обойти, то попадешь к магниту. Сверху площадка, снизу гаражи. Не знаю. По-моему, здесь нет. Остановка. Гаражи многоэтажные. А за ними, за гаражами, поля какие-то чем-то насажено. Может, виноградники, может, персики.
Остановка школа номер 12. Горная 27Б. Идем к морю. Вайберис. Местная аптека. Школа, забор. Идем к морю по улице Горной, вниз по горочке, на позитиве. Перекресток. Улица Короленко. Просковейка, Джуба. В ту сторону.
Палисадники. Что они тут насажали? Так, что тут? Голубая даль. Культурные люди. Улица Горная. Идем к началу улицы Горной. Потом повернем на улицу Кирова и на море. Амбулатория села Дивноморская. Горный 1. На той стороне улицы Горная 2. Жилье сдают. Улица Кирова. Остановка. Туалет. 40 рублей. Остановка Голубая даль.
цикади. Шуршат насекомые.